Знаете, что это за КАМАЗ? Тот самый, на котором экипаж Владимира Чагина недавно выиграл знаменитый Дакар. Ну что, рискнем? Ни в одной другой дисциплине наши автогонщики не поднимались так высоко. Первым на финиш 18-дневного супермарафона приходит КАМАЗ. Вторым – КАМАЗ. На третьем месте – голландский «ДАВ». На четвертом – КАМАЗ, причем вышедший на старт в качестве технички. Ну, а дальше – Мерседесы, Татры и прочие унемоги с манами. 730 турболошадей разгоняют эту 10-тонную махину до 100 км в час за 11 секунд. А максималка – под 200. Ну и расход топлива соответствующий. Литров 150 на каждую сотню километров. Что общего с обычными КАМАЗами? Да ничего. Разве что название и кабина, да и та перекроена. Боевые машины собирают не на конвейере, а в одном из цехов научно-технического центра КАМАЗа. Сначала варят мощнейшую раму, а уж к ней крепят все остальное. Усиленные мосты, рессоры, сдвоенные газовые амортизаторы. Мотор Ярославский дизель рабочим объемом 17 литров, естественно, спецсборка. К нему восьмиступенчатая коробка передач фирмы Z. Ничего этого на обычных «КамАЗах» вы не найдете. Ну, делайте ставки. Попадем в поворот или промажем. Эх, надо было газку поддать, тогда б не развернуло. Но было страшно. Ничего, «КамАЗовцы» тоже поначалу ошибались и проигрывали. Набирались опыта. И этот опыт подсказывал, добраться до финиша и тем более победить можно только на очень жесткой энергоемкой подвеске. Иначе один такой прыжок и полмашины останется в песке. Машины выдержали. Люди, слава богу, тоже. Но какой ценой? Ни сиденья, ни кабина здесь не подпружинены. Тряска адская. На финиш спортсмены приходят с травмами позвоночника. Не бережет себя и шеф команды Семен Якубов по совместительству штурман лидирующего экипажа. У него еще и отрыв почек. Побеждать в соревнованиях такого ранга престижно. Надо полагать есть польза и заводу, который нынче вместо проектных 150 тысяч грузовиков в год выпускает всего 20 тысяч. Но не проскочили ли в этой гонке наши Камазы ту грань, за которой заканчивается спорт и начинаются гладиаторские бои. Гонки на выживание. За машины-то можно не беспокоиться. В Татарии их готовят не хуже, чем в Голландии или Германии. Страшно за людей. О! Немало я поездил на мощных и очень мощных машинах, но это сравнить не с чем. Хотя попробуйте представить, что вы оседлали отбойный молоток. Точнее не скажешь.